Здравствуйте, дорогие друзья! Я Александрова Екатерина Александровна, начальник административно-хозяйственной части Дома офицеров Каспийской флотилии. Предлагаю вашему вниманию музыкальную гостиную «История одной песни. Нас все меньше и меньше» на музыку Фиготина и слова Острового. Советский поэт Сергей Григорьевич Островой родился 6 сентября 1911 года в Новониколаевске, ныне Новосибирск. В июле 1941 года ушел добровольцем на фронт, прошел всю войну рядовым. Начал публиковаться с 1934 года в газетах «Комсомольская правда», «Пионерская правда» и «Красная звезда». В 1935 вышел сборник песен, а в 1937 сборник стихи. Сергей Островой не раз становился лауреатом различных песенных конкурсов и фестивалей, а в 1983 ему была присуждена государственная премия РСФСР имени Горького. За годы жизни опубликовал более 25 поэтических сборников. Наибольшую популярность Сергей Григорьевич Островой приобрел как автор широко известных песен, тематика которых весьма разнообразна. От любовной лирики и песен о русской природе до произведений, посвященных советскому солдату и защите Отечества. Защитникам Отечества посвящено и стихотворение «Нас все меньше и меньше». Песни на стихи Острового пошли в репертуар известных советских исполнителей, среди которых Иосиф Кобзон, Муслим Магомаев, Эдуард Хиль, Геннадий Белов и многие другие. Скончался Сергей Григорьевич Островой 22 декабря 2005 года. Борис Семенович Фиготин родился 16 октября 1923 года в Гомеле. В 1933 году его семья перебралась в Москву, где Борис самостоятельно научился играть на аккордеоне и настолько успешно, что был приглашен в оркестр, выступающий в Люберецком кинотеатре. В 1939 году мастерство молодого музыканта позволяло ему выступать на эстраде «Метрополя» наряду с оркестрами Цфасмана и Варламова. В 1941 году Фиготин добровольцем ушел на фронт, оставив на время музыку, который вернулся лишь в госпитале после ранения в 1944 году. После войны Фиготин работал в оркестре «Джаз-аккордеон» при Центральном доме культуры железнодорожников. Его партнерами по сцене были Ян Френкель и Владимир Шаинский. Продолжилось и профессиональное обучение в музыкальном училище при Московской консерватории, а по его окончанию и в самой консерватории у Шапорина. Ушел из жизни композитор 13 января 1998 года в Москве. Похоронен в Нью-Йорке, США. В завершение нашего сюжета предлагаю вам послушать песню «Нас все меньше и меньше» в исполнении Иосифа Кобзона. 1418 дней и ночей шли мы к этому параду победы. А тем, кто сложил головы в борьбе с фашизмом, вечный покой и вечная всенародная память. Сломалась дорога, наши раны болели, наши кости белели. Мы солдатской лихо вместе с кашей ели. Наши раны болели, наши кости белели. Мы солдатской лихо.
вместе с кашей есть. Нас все меньше и меньше, мы уходим далеч. Это мы погасили бухенвальдские печи. Наши роты редели, наши души сидели. Смерть погреб заходила к нам в окопные щели. Наши роты редели, наши души сидели. Смерть погреб заходила к нам в окопные щели. Нас все меньше и меньше, надвигаются годы. Мы с той из глушильной, из солдатской породы. В трудных снах оживая, бьет метель фронтовая. Вся в рубцах да в ожогах, наша память живая. В трудных снах оживая, бьет метель фронтовая. Вся в рубцах да в ожогах, наша память живая. Да в рубцах, да в ожогах, наша память жива, наша память жива, наша память жива.